О, великий день! Наконец-то ты настал! Наши корабли в полной боевой готовности. Капитаны ожидают сигнала на старт с минуты на минуту. Вот что значит изучать историю, чтить легенды. От первых поселенцев осталась история, передаваемая из поколения в поколение, о старом мире, о том, как он был юн и зелен, и как наши далекие-далекие предки радовались ему. О том, как старый мир возмужал и оделся в краски золота и рубина. О том, как он внезапно сорвался с места и понесся куда-то сквозь эфир. Те, кого мы называли первыми поселенцами, оторвались от старого мира. Их носил эфир, пока они не обрели новый мир, наш мир. Новый мир поначалу был также зелен, юн и свеж. Но благодаря предостережению первых поселенцев мы знали, что в конце концов он также состарится и сгниет в эфире. Поэтому наш народ избрал первого императора и под его мудрым управлением начал готовиться к переселению много поколений назад. Сегодня наш мир уже не зелен и юн, он налился желтым и красным, как в древних легендах. Мы – поколение последних дней. Наши корабли готовы, капитаны ждут сигнала к старту. Но куда мы должны лететь? Какова наша цель? По счастью, под мудрым управлением императора, наша наука шагнула далеко вперед. Наши ученые открыли невидимые глазу волны и обнаружили, что ими заполнен эфир вокруг нашего мира. Оказалось, что мы живем совсем рядом с другой цивилизацией. Ученые расшифровали сигналы той цивилизации и обнаружили, что кроме глупости и пустозвонства, те ничего не переносят. Да, цивилизация, так бездарно разбазаривающая свои величайшие открытия, конечно, должна быть завоевана. Она должна вкусить свет нашей мудрости, впитать нашу организованность. Наш император, узнав об этой цивилизации, обратился к ее правителям и народу. Он милостиво объяснил этим варварам, какого счастья они удосуживаются, покорившись нам. Он готов был не проливать кровь чужаков, коль скоро они смиренно преклонят свои варварские головы. Но чужаки... Нет, они не покорились. И они не вызвали нас на бой, не бросили нам вызов. Да, они поступили как варвары. Они стали насмехаться над нашим императором и нашим народом. Они не воспринимали нас серьезно. Они нас и в грош не поставили. Такой народ не заслуживает ничего, кроме полного уничтожения. Кто-то из них в последний момент взмолится о пощаде, но будет поздно. Корабли стоят в боевой готовности, вот-вот будет дан последний отчет. Но что это? Из эфира внезапно ринулась на нас вода. Нет, не те капли дождя, которым мы давно научились противостоять. Множество тонких, сильных, злых струй. Они смешивают наш флот, разрушают наши города. Где наши славные воины? Куда пропал сам великий император? Кругом ничего, кроме воды. Что там у тебя, Ваня? Да опять там этот придурок пишет, мол, я император, покоритесь мне или я вас завоюю. А я ему, дурак ты, а не император. А он притих и не отвечает. Ох, Ваня, Ваня, и как тебе только охота тратить время на такую глупую переписку? Вот, лучше яблочко скушай. Смотри, какое красивое. Один бочок желтенький, другой красненький. И помыла я его как следует. Пользы-то от яблока точно будет больше, чем от всех этих ваших глупых интернетов. Спасибо, бабуля.
А если тебе нравятся истории, что я нахожу, либо мой голос, не забудь поставить лайк и подписаться. Но в случае, если хочешь смотреть новые видео первым, не забудь про колокольчик. Всем удачи и пока-пока.